Димулька, привет! Вот и настал тот день. И я, конечно, не ожидала, что он придет. И не ожидала, что он придет так скоро. Я абсолютно... Ну, ты знаешь, что я уже перестала и надеяться, и думать об этом. Но Бог мне сделал такой сюрприз и подарил тебя. И я еще сейчас пока не одета, но иду сейчас одеваться и очень волнуюсь. И жду встречи с тобой, хочу тебя увидеть, обнять, и хочу наконец-то стать твоей женой. Люблю тебя очень маю впевненість в тому, що ми одні в одному даровані Богом. Наша любов – це найвища благодать, явлена тут, на цій землі, тимчасовій. Я вірю, що не дивлячись на всі труднощі, які очікують нас попереду, Він завжди захищатиме нас, наш союз. У свою чергу я обіцяю щиро просити у Господа благословіння, щоб наші конфлікти завжди вирішувалися по-біблійному. Захищати та піклуватися про Тебе, вчитися у Ісуса любові, тієї любові, якою Він полюбив свою церкву і продовжує любити навіки. Димулька, мой родной, мой лучший друг, мой силач, мой любимый. Я очень благодарна Богу за то, что Он подарил мне тебя. И я знаю, что это Его невероятный подарок по благодати Его и по милости Его. И сегодня перед Богом и перед нашими гостями и родными я хочу пообещать тебе быть верной женой и любить тебя от всего сердца. Я обещаю быть тебе послушной женой и обещаю тебе корытися и повиноваться, даже если... Не понимаю этого, или даже если я не согласна с тобой. И я обещаю тебе быть ласковой и нежной женой и заботиться о тебе. Я обещаю быть тебе такой помощницей, которой Бог мне повелел быть. Я обещаю не лениться и постоянно работать над нашими отношениями. Я обещаю молиться Господу о тебе и о нашей семье. И я знаю, что эти обещания... Я сама не в силах исполнить, но Христос, который во мне, Он силен. Перед Богом и Его Церковью я с величезною радостью проголошую Диму и Леру Калинчасик чоловіком и дружиною. Не жміть мою руку, будь ласка, одного можете поцілувати. Running in the sand, living on the land. The salty breeze was in our eyes. We stood beneath the dragonflies and danced all night. We polished all the chrome on a rusty little home. We slept all night in parking lots. We tied our hearts in double knots. So tight, so free, so bright. Remember when we were just cherubs in our tender skins, waiting patiently for love.
blowing in the breeze. The songs we sung so long ago, with whiskey and an afterglow, we shine like new. But there along the way, something seemed to change. As weeks turned into months, we knew. As life caught up, we slowly grew apart. С этого момента ты мой муж, мой защитник. С тобой хочу делиться всеми секретами и самым сокровенным. Каждый раз, когда я размышляю о тебе и о том, насколько ты большое благословение в моей жизни, то влюбляюсь в тебя еще больше. И я хочу благодарить Отца за столь прекрасный мне подарок. Когда ты смотришь на меня, время останавливается. С тобой хочу смеяться и плакать. С тобой я могу быть собой. Хочу с тобою день и ночь, переплетаясь в нежных репликах любви, сочинять сценарий жизни для нашей новоиспеченной семьи. Тобой я очарован, ты так нежна. Хочу тебе и быть защитой. Берегать тебя всегда. Самое теплое место на свете — это твои объятия. Я люблю тебя. It's just another day, and something's in your way of being who you wanna be. Yeah, something's gotta change, but what's it gonna take? You're trying to get your head on straight.